Програми це рубрика під назвою Незручні питання. От не знаю, я чесно, які можна поставити незручні питання. Здавалося б, людині, з якої усі намагаються останнім часом брати приклад. Це командир 37-ї бригади територіальної оборони, 37-го батальйону територіальної оборони Олександр Лоба. Саме він в гостях у рубриці Незручні питання. Добрый день, дорогие запорожцы. Сегодня у нас в гостях командир 37-го батальона территориальной обороны Запорожья Александр Анатольевич Лобос. Добрый день. Мы вас приветствуем. Начнем сразу с наших неудобных вопросов. Если мы вернемся немножко назад, во времена Майдана, то запорожцы помнят, как все было тяжело, как Какие жесткие противостояния были в городе Запорожье? Мы знаем, что вы член организации «Никто крим нас». И скажите, чем занималась зимой эта организация и по какую сторону баррикад, можно так сказать, она находилась в то время? Ну, вопрос очень интересен и четкий ответ на него дам я сразу. Начиная с... 1 ноября 2013 года, когда случились события со студентами в Киеве, Запорожская областная организация, никто кроме нас» делегировала пять человек для участия в движении на Майдане в Киеве. Возглавил эту группу Сергей Николаевич Тюнов. Его задачей было свести на нет это первое противостояние именно между студентами и работниками милиции. Я ничего не добавлю, скажу, что он стоял в одной цепи, вместе реально стоял с товарищем с Петром Алексеевичем Порошенко и с э, последующим руководителем самообороны, сейчас забыл, главой РНБО, порубием. Они стояли рядышком, реально, между студентами и милиционерами. Спасали как одних, и других от этого жесткого противостояния. В последующем наша организация Запорожская постоянно туда делегировала людей. Там в районе э, Меридиана был разбит городок представителей Украинской ассоциации ветеранов Афганистана и организации НКН, где они находились. Непосредственно мне пришлось раз, три раза туда выезжать на выходные дни, так я госслужащий мог только в свободное время оставлять свои интересы. То есть субботу и воскресенье мы там проводили в формате патрулирования по Майдану. Нам выделялся отдельный участок, который мы закрывали в период стояния. Когда события достигли апогея, скажем так, и привели к бегству бывшего президента с территории Украины, то, соответственно, было принято решение здесь на месте организовать подразделение самообороны. И нам было проще, дабы это уйти от определенных формальных предметов, организовать самооборону при запорожской организации НКН. Александр Иванович, я сейчас э, да. хотел спросить о наших событиях о в нашем, городе Запорожье. В Запорожье 26 числа, 26 января Э областная организация НКН стояла как раз между э манифестантами и вот этими казаками, которых привел товарищ э Панченко. Панч. Да, и мы стояли как раз перед ним, потому что э мы четко обозначили позицию, что мы стоим и защищаем полностью интересы тех людей, которые пришли требовать смены власти, смены формы правления и стояли за интересы Майдана. А лицом к кому вы стояли в этот день? Лицом мы стояли к к казакам, потому что за спиной у нас стоял народ Майдана, мы их защищали. Я лично был там, меня лично не пропускали, я знал, что в этот день будет штурм, я был к нему готов, я пришел соответственно, так сказать. Непосредственно ваши товарищи меня не пропускали туда, вперед. Они стояли лицом не казакам, они стояли лицом непосредственно таким людям, нет, вот как нет, я. Ну давайте начнем говорить фактами. Дело в том, что Это решили... факт, явный факт. Ну, это, я значит, лично Вас лично был. не пропускали. Дело в том, что я вполне могу даже, не для того, чтобы обелить историю НКН, потому что просто фиксация наших мероприятий вся проводится, и даже могу показать фотоматериал, где мы стояли реально угу. между казаками. Второй формат, когда сместилась с той стороны фестивальной сместилась группа, скажем так, работников, так именуемых работников с георгиевскими лентами, мы стали перед ними, потому что подошли ребята утром, и мы их поддерживали. И я реально не допускал, чтобы были бросания э, взрыв пакетов, и не было перехода формата кровавого противостояния. Вот это в час дня было. Я лично общался с представителями так называемых чаек, которые привезли э, пред, э, руководители прежней власти. Я потому что мы стоим здесь, и мы никого из них не подпустим к митингующим. Это говорю, то, что есть. Александр Анатольевич, а Мне кто, кто все-таки находился тогда в здании областной администрации? Сейчас уже известно. На сегодняшний кто это, момент только, мы это за... знали на говорят. тот момент, кто там находился. То есть по команде, в принципе, скажем так, исходя из определенной позиции у силовых органов, было предусмотрено, что не надо никого привлекать для противостояния митингующим. Это был здравый рассудок. Но, учитывая определенные отношения между властью и силовыми структурами, на утро, на 8 часов, туда были сняты э, охранники и работники с отвалов, которые первые приехали. Вы видели, да, вот ну, в районе да, знамени они да. стояли. Они первые. Там весьма спортивные ребята, мы знаем, чьи подчиненности они были. У нас с ними уже три года стояло противостояние из-за того, что они присвоили себе праздник 2 августа, который на день Генисима отмечался, хотя это вызывало противостояние со стороны десантников бывших. И отдали на откуп. Про правительственные организации здесь, ветерана Афганистана под руководством товарища Нумеченко, хотя они к этому отношению имеют, так же самое, как и вы имеете отношение, допустим, там, к столову или еще к чему-то. Вот. Мы их четко пропределили, двух лидеров подвели, сказали, ребята, мы не рекомендуем настоятельно сюда продвигаться. Затем выдвинулась позиция казаков которые постояли минут 40 и свернулись, ушли внутрь в, в здание областной администрации. Потом переместились эти же, ну, я так называю, отвальщики, ушли внутрь в здание. И там же находились сотрудники милиции, в частности, спецподразделения, которые были в городе Запорожье. На тот ну, это события дневные. Дневные, да. Ну, как самооборона вы были... Сами себя поставили, так сказать, защищать граждан. Да. Да, да, да. А скажите, пожалуйста, 26 числа вечером было избито множество женщин, подростков, молодых ребят, у э, вас вечером не наблюдалось во время разгона. Вы знали об этом разгоне? Что он будет? Значит, это было очень большое упущение наше, тактическое, в частности мы, потому что, скажем так, учитывая форму противостояния в течение дня на вечер лично мне заверили, как представители вот этих отвальщиков, как представители стороны Майдана, что в принципе будет просто противостояние, так и представители, в частности полковник Долины, так сказал, все, все, на этом все заканчивается, то есть буквально это будет э, по окончанию э, как сказать, активной фазы стояния, то есть народ будет расходиться, никаких силовых противостояний не будет. Я принял решение. Это, ну, совершите меня виновником, я, допустим, всегда готов за это ответить, что я дал команду, учитывая, что это воскресенье, завтра рабочий день. Большинство из членов НКН – это люди социально значимые, работающие. То есть, ребята, давайте по домам, завтра, после этого будем собираться дальше, когда будет какой-то, допустим, ну, дальнейший Как получилось, так и получилось. Это получилось, да? И говорю, это, мне не грех в этом признаться, потому что, когда мне в 9 часов прозвонили, сказали, что состоялось избитие, да, допустим, то Представьте мое состояние. Как получается, что стояли отстаивали, в итоге свелось на нет все наше противостояние, то есть наша защита, которую мы обозначали для Майдана. То есть непосредственно отходом ваших да. сил руководили вы? Я, я, я. Вот сейчас мы только что в беседе упомянули имя и фамилию Анисимова. И как-то недавно переглядывая видеоролики, видеоматериалы, я обратил внимание, что он занимался... Такой благотворительностью, можно сказать, в кавычках дарил квартиры воинам-афганцам, было такое дело. Таким образом, это да. он пытался таким образом пиариться примазываться, или это было как его личное хорошее намерение. Как вы к этому относитесь? Значит, я отношусь к этому очень негативно. Объясню два формата. Первое. По увольнению сложенных сил для меня были две задачи: поставлены как уже военному пенсионеру, себе как человеку. Первое, это сделать так, что 2 августа в Запорожье не было пьяных по фонтаном, а был нормальный праздник с концертной программой, со всеми соответствующими спортивными праздниками, сопровождением культурным. И второе, конечно, чтобы наш широкий заработал, обратно вернулся от подготовки молодежи и подрастающего поколения в патриотическом формате. Так вот, на 80-летии -80 вооруженных сил, это был 2010 год, мы впервые в в Запорожье сделали официальную программу с концертом, с фейерверком на площади, то есть на аллее героев Трудовой Славы. Тогда мы были первый раз. Первый раз прошло все форматом наших знакомых, друзей, кто чем поддержал. Но это вылилось очень хорошую программу. В последующем, на следующий год, к нам пришли представители товарища Анисима с тем, что давайте мы вам поможем организовать праздник. Но, ну, соответственно, все это будет под флагами партии регионов. И все это будет, соответственно, и политическое, и всем сопровождением четко было поставлено. Наш праздник, мы его не имеем права никому отдавать. И вот именно в 2011 году прошло первое противостояние между нами и силовиками Анисимова, когда они пригрозили, что будет избить. Это как раз 1 августа 2011 -го года было в информационных блогах по пятому каналу, по всему Сергей Валентинович Гелевич изложил, что завтра будет праздник, на котором возможно попытки сорвать праздник за счет силового метода. Мне удалось, тогда это дело... Они, когда они пришли, представители спортклуба и все остальное, часа в три дня, их было порядка 8 человек, это очень серьезная была сила. Но начиная с шести часов, когда начали приходить ребята, служившие в ВДВ, с работы, с органов, которые работают в органах, во всех в структурах, когда они увидели большое количество, они просто сделали шаг назад и отошли от формата противостояния. Но вот эта позиция наша, она сохранена была до сегодняшнего дня. И увидя, что они не могут с нами договориться, они нашли другой формат. Они договорились с товарищем Намеченко, с афганцами. И на сцене в 2011 году выступали не десантники, выступали все, кроме десантников. Танкисты, пехотинцы, артиллеристы. Я их уважаю, но это не их праздник. И вот это стало проблематикой для нас. Очень серьезно, и мы в это уперлись. К тому же, сама по себе позиция НКН, она вам известна. Вспомните, пожалуйста, если мне не изменяет память, 2012 год, когда был штурм Верховной Рады представителями НКН. Помните? В сентябре, 20 сентября 2012 -го года, когда народные депутаты бежали. Понятно, то есть. И она вы, дальше вы говорите, что нужно э, организацию НКН дистанцировать от э, других организаций, там десантники и всех остальных. То есть ну, ваша организация. Дес... Стратегия... От, десан... от десантников нет. В составе нашей организации есть и афганцы. Есть mm -hmm. и представители э, ВДВ, спецназа, морской пехоты. Но это своя самостоятельная организация со своим статусом, со своим положением, со своим лицом, который уже существует не первый год. Здание в областной администрации. У вас находится там штаб. Да. А скажите, пожалуйста, были ли попытки вас оттуда убрать? М -м -м. С момента, когда мы 24 числа, 24 февраля приняли решение о формировании самообороны, когда милиция наша отошла полностью от исполнения своих прямых обязанностей, мы принято решение занято по согласованию с... К, э, представителями КП внутри гор, э, что мы вот эти два доктора кабинет берем под себя, чтобы там организовать... Да согласовали с кем вы это? Ну, это КП, которое вот у нас э, обеспечивает жизнедеятельность обласовета. совета. КП. То есть это, Коммун, по да, сути, межейка? Но не межейка, это КП, скажем так, коммунальное предприятие, потому что Которое подчиняется непосредственно межейке. Это здание в подчинении находится да, у находится в подчинении Межейка Пусть будет так, если это для вас удобно. Для того, чтобы развивать там оперативный штаб, за контролем за ситуацией в городе, за сбором информации и за следующим... А следующим... есть ли документы какие-нибудь о аренде? Нет, аренды такого тут не, не было. То есть Вопрос. оно вам как бы просто передано, да, передано для исполнения. бессрочное пользование? Нет. На сейчас уже документы оформлены для того, чтобы оно находилось в какой-то законодательной базе, допустим. А на все. кого оформлены документы? На НКМ. Она же но там находится штаб само, за, самообороны Запорожья. Да. И она ассоциируется как э, самооборона Запорожья. Да, но самооборона-то была создана при НКМ, напоминаю. То есть, я, а почему вы там не напишите, что там НКМ? Ну потому что на сегодняшний момент основным форматом деятельности там является именно обеспечение защиты обороны области. Да? И это формат самообороны, то есть он был создан. А не было ли это сделано специально, потому что у нас как э, в Киеве была самооборона, Майдана там, и просто под брендом для того, чтобы привлечь больше людей в НКН? Я скажу, что нет, потому что основной задачей людей была защита области, а не повышение статуса или рейтинга НКН. Запорожцы говорят э, о том, что самооборона взяла под охрану первых лиц области и города. Есть да. ли такое или нет? Просто нотируется ну, так вот. давайте говорить, запорожцы, то значит, это же не все запорожцы, не говорят, все. Во ну, во -во во это во-первых. А, Во-вторых, давайте говорить... Так спорный вопрос. Возможно, это мне сформированный спор. вопрос. А сам да, вопрос, да, я да, на него отвечу, то есть он не совершенно для меня не представляет никакой э, проблемы. Изначально, для того, чтобы обозначить свою позицию в отношении того же Межейка, было сказано, что Простой обыкновенный пример. После совершенно всех событий, когда первая сессия, уже после мартовских событий, первая сессия облсовета прошла, на которой была сорвана, не было ни, принято, ни одного решения, не в пользу Межейка или в пользу самообороны, а в пользу области, было принято решение, то, что его выдернуть с больничного, для того, чтобы он начал работать и заниматься тем, на что он был назначен. Вторая сессия облсовета, уже которой он руководил, Привела к тому, что были приняты нормативные законодательные документы в области касаемо социально защищенных слоев населения, касаемо распределения бюджетных денег на обучение и лечение. Там и пошел уже пакет документов, то есть заработало, обл... заработал облсовет. Обл... Для этого нужно было его выдернуть. А вызывайте так, как хотите. Под он работает под вашим давлением. Да почему под нашим давлением? Мы его просто выделили, чтобы он работал. Не было никакого давления. В течение двух недель мы говорили, мы к нему приставили двух людей, которые конвоировали, а не охраняли его, чтобы он выполнял свои обязанности. В последующем виде, что он начал работать на пользу области, в этом необходимость отпала. Сейчас он ходит, никаких форматов нету. То же самое в отношении товарища э, Сина. Никто его под охрану не берет, под опеку не берет. Мы его охрану личностную не осуществляем и не осуществляли никогда. Вопрос состоит в том, есть формат недовольства деятельностью сина. Есть? Есть. Есть формат устранения его от этих обязанностей. Выполняйте его, пожалуйста, никто этому мешать не будет. И мы ни в коем случае не станем на противостояние. Вопрос в том, чтобы это не ударило ни по жизнедеятельности города и области, ни по, по жизни наших запорожцев. У нас есть в городе очень сложная обстановка, мы на передовой. Вам, как специалисту, естественно, больше известно о том, где можно спрятаться обычному рядовому запорожцу, к примеру, во время бомбежки. Поскольку все эти бомбоубежища на сегодняшний день одни в аренде, другие выкуплены, третьи вообще неизвестно в каком состоянии находятся. Если не дай Господь что-то случится у нас, что делать обычному человеку, скажите? Ну, значит, есть формат убежищ, который предусматривается системой гражданской обороны, есть формат временных убежищ, которые практически существуют в каждом многоэтажном доме. Это подвалы, которые самим нужно людям просмотреть и приготовить для себя на всякий случай. Потому что ожидать чего-то от власти при нынешнем отношении, при нынешнем финансировании глупо. Сейчас практически каждый человек должен заниматься своим безопасностью А не будет сам. ли подвал могилы? Ну, давайте говорить предметно. Девятый этаж точно будет могилой. У подвала есть возможность. У него есть воздушные, эти, э, для вывода воздуха есть э, отверстия, чтобы люди могли дышать. Второе, что там самостоятельно можно создать условия и положить запас воды и пищи на сутки, на двое, на трое. Больше, в принципе, не нужно будет как таковое. И по опыту наших товарищей, которые были в городах Краматорске, Славянске, именно в подвалах многоэтажных домов люди в основной массы выживали. Вы считаете, нужно привести в порядок свои подвалы самим жильцам? Я думаю, да, потому что ждать жертв, вы не их поймите они сами не разорвутся, а вы, по крайней мере, вы будете уверены в том, что вы приготовили все максимально для себя, чтобы там можно было семью и себя спрятать. Это однозначно. Система государства обеспечивает допустим, если она пять процентов от общего количества населения обеспечит хорошо. Очень хорошая была система в свое время в учебных учреждениях, в учебных школах, в детсадах, в институтах, где находились такие же помещения. Их даже просмотреть. Но это уже на совести ну, конечно, директоров да. школ, деканов и всего остального. Впоследствии, после того, как Майдан, ну, можно сказать, потребность в нем упала немного, у нас определенные силы, общественные организации, их было очень много, Майдан не принимали участие, они разошлись, каждый начал заниматься своим направлением. Не было единого центра, который бы координировал действия всех этих организаций. Э как вы думаете, почему его нет, почему он не состоялся, э почему вы не попробовали взять на себя такую ответственность? Mm -hmm. Давайте говорить предметно. Дело в том, что мы это тоже составляющие из рода общественных организаций, движений, будь то формальных, неформальных, которые сформировались именно в период с ноября по февраль. С ноября 13 по февраль 2014 года. Был у нас же какой-то координационный центр. Куда входили? Представители народной рады, представители нашего антикоррупционного комитета, как он называется. Которые объединяли, пытались это объединить. Потом, видя, что это все ни к чему не приводит, каждый разошелся по своему направлению. Ну, для нас, на сегодняшний момент, так же, как было, так и остается, то, что это обеспечение безопасности и оборонной области. И вот это мы выполняем четко. Ну, а, то, что касается этого же вопроса, почему не было э, в самом начале агрессии э, врага, почему не был создан единый центр какой-то координационный, из общественных организаций, силовых, сразу же? Почему, почему? он был создан? Давайте говорить предметно. Запорожская он область он первая, да? которая в формате Украины создала Совет обороны Запорожской области. Это а кто туда вошел? Туда вошли э, глава областной администрации, вновь назначенные главы силовых ведомств, Министерство представителей подразделений частей Министерства обороны Нацгвардии Украины. И туда вашу был введен я, как представитель общественных организаций, на которые силового толка. Ну вот, так. Опять же, продолжая эту тему, да. э, уже на протяжении нескольких недель запорожцы берут лопаты, садятся в автобусы и выезжают рыть окопы. Почему э, до сих пор не было произведено мобилизации ресурсов, заводов, предприятий? Почему не было произведено мобилизации ресурсов олигархов, имущество которых находится в Запорожской области, техники? Не все инженерное сооружение требует наличия большой техники, есть где нужны руками приготовить позиции. В то же время я не защищаю представителей э, промышленников наших и олигархов. Я знаю одно. Вот сейчас, когда работа осталась с 37 батальоном, тот же Запорожский ферросплавный завод в меру своих возможностей полностью поддерживает жизнедеятельность и обеспечение средствами батальона. Так же самое с первого момента, когда стал вопрос о безопасности Украины. Запорожсталь тогда выделила на, 700, на, 160 гривен тысяч гривен имущества, которое мы отвезли в Сальково, когда пограничники начинали принимать позицию на перешейке. В части касаемо, когда мы обращаемся, что обозначаем, какие необходимо позиции закрыть, они идут навстречу. Я не говорю за всех, но те, к кому мы обращаемся, они идут. Так же самое на этапе еще апрельских массей, когда через Запорожье проходили колонны вооруженных сил подразделений в сторону Луганска-Донецка и проводился ремонт техники на марше. Мы цепляли машины, отвозили их на предприятие, их там ремонтировали. Ту же 95-ю бригаду Рамбильн, тот же 80-й Рамбильный полк. 50 э, Белоцерковскую, сейчас вспомним, 72 То есть не все так плохо, Нет, это... поймите, я не хочу всем давать оценку. Я знаю одно, что есть предприятия, к которым я и сейчас обращаюсь, для того, чтобы не только по батальону касаемо, но и в формате других их подразделений они обеспечивают помощь. Скажите, пожалуйста, ваше мнение, достичь настоящего мира в нашей стране можно военным путем, либо договоренностями, которые идут от президента. Если можно коротко. Коротко одно. То, что необходимо достичь мира, это однозначно. Но не договаривается со слабыми. Просто. На сегодня примером нынешнее соблюдение минских э, договоренностей. Да? А слабый кто? На сегодняшний день обозначается, что мы. Потому что с той стороны стоит Российская Федерация. Со всей своей огневой мощью. То есть, ваше мнение, если они с нами не будут договариваться... Они, они сейчас не нас... соблюдают договоренности. Сейчас, на сегодняшний момент. У нас вчера погиб военнослужащий из, э, с Гуляйполя. Потому что ведутся постоянные артобстрелы, они ведутся, не прекращаются. Вылазки, разведдиверсионные группы продолжаются. Есть, да. ваш выбор это только война? Не война. Война, которая приведет к миру? Я думаю, что скорее всего да. А по значению позиции, что мы готовы дальше отвечать на агрессию, то есть обозначить, да. что у нас есть силы и средства. И для этого даже есть пути решения. Тогда начнут учитывать наши Спасибо. Ваши чувства, какие вот сейчас вы являетесь руководителем серьезной организации, можно сказать, военной, и которая стоит на передовой в Запорожской области. Ваше внутреннее чувство, чем все это закончится и чего вы хотите достичь? Ну, первое самое чувство – это ответственность за всех ребят, которые пришли в батальон. Потому что 90% – это ребята из самообороны, из Народной Рады, из э, других общественных организаций, которые были на Майдане и дальше. То есть я их знаю уже не первый день. То есть ответственность за них – первое чувство. Я... Второе это сейчас максимально их подготовить ко всем возможным боевым применениям подразделений. Ну и я вам скажу, все-таки я уверен, что мы в данном формате мы выдержим. Даже если каждый станет сейчас на тех позициях по обозначению Запорожской области, мы сможем сдержать где-то с учетом силы и средств вооруженных сил и других силовых ведомств и добровольческих подразделений. Мы сможем поставить на точку... Запорожье ради. мы не сдадим? Мы не сдадим. В том-то и дело, только формат. Все-таки нас просто могут завалить, да, телами. Никто нас говорит. не завалит, запрочем да. мы не сдадим. Не сдадим, да. Беседа была наша, очень интересная, я надеюсь. Спасибо. И телезрителям вам. тоже она была интересна. Спасибо вам, спасибо телезр... телезрителям. До новых встреч. До спасибо. новых встреч.